чтобы она закрепиться. реально в прямом эфире? 7 часов поставил трансляцию. Миша, я в прямом эфире. Стой, ты Иди туда, в комнату. Спасибо, в комнату у меня уже было. Назвал. Но еще не пошло сейчас найду какой-нибудь штатив Сударь, так выбачаюсь за такие mm -hmm. безлад я думал что у меня прямой эфир уже еще не начался а он уже начался Капец. так это значит надо вот так поставить все настроим. Капец, я же вроде включил этот... Не было прямого эфира. Не сразу. Сейчас будем, сейчас будем настраивать. Не должно быть. всем 7 часов должен появиться прямой эфир. Так, сейчас найдем где мой канал. Чик. заживо. Капец, и дырлец на 17 человек уже. А я думаю, блин, что за фигня. Капец, и дырлец на 17 человек уже. А я думаю, блин, что за фигня. Да. Ладно. Я пришел, чтобы была трансляция. 7.00, но ну, ну, она получила что-то, не знаю, не запланировано как бы. Привет, привет, розыгрыш, привет, добрый вечер, добрый вечер. Капец. Ладно, ну все, короче, в курсе, что мы будем разыгрывать э, Днепроем отверточку. И... Это сейчас мы сделаем быстро, потому что у меня сейчас день рождения, и в итоге надо как-то быстро, все это... быстро все это организовать. Так. Короче, я сейчас прикреплю, номер карты своей. Может, кто захочет, так мне на этот, на день варенья какой-то подарок не собирать. Я закрепил ее, пока мы будем в прямом эфире с вами. И я попробую с вас ну, на заработать, если вам не жалко, конечно. Давайте так, сейчас, наверное, это на детская комната, так не обращайте внимания. Тут в ремонте она. Так, поздравляю вас с на днем миру, миру Нам. Так, ну вот, це звистенно, Миру Нам. А тут, кстати, есть какая-то кнопка, поддерживать канал, спонсорство. Так что, если хочешь... Хотите... Блин, я выставил именно этот, на этот, чтобы оно прошло. Ну, вовремя пошла эта трансляция в 7 часов, а она, получается, ну, только выбрал, типа, трансляция в 7.00, а она уже, да. уже началась. Нажал кнопку, она уже пошла. В итоге не не это ничего, ну, хоть помылся, да побрился. Так, да, как мне так было видно. Видно меня нормально? точки сзади длины всякое такое я включил специально компьютер чтобы я понимал вообще в чем идет речь потому что оно не очень видно так прямой эфир есть так что все нормально так что ставим лайки чтобы сейчас пришли все мы с вами быстро разыграли это все такое всякое здесь, без звука здесь О никому не мешало. Пилька уже стукнула. 43. 82 года року выготовления. Домашний мастер С днем рождения, Дякую. Вітаю. днем рождения, Дякую. Витаю. Так, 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 так. Короче, я там закрепил номер карты, если хотите, так мне как раз потратились, ну, Алек, Ну, можно было бы помочь там на, на подарок, знаете, мне было приятно, если там мы скинулись, э, какой-то там подарочек подарили. Э, ну, короче, сумму какую-то. Я что-то купил бы себе. Может быть, было бы вообще интересно, знаете, как типа вот устраивать такие розыгрыши и потом на розыгрыше собирать на, на, следующий следующие розыгрыши, там, не знаю, по две, по три, по пять скинулись. И какая-то сумма есть, было бы интересно. А так, э, ну, в принципе, в принципе, в принципе. Как делать так, чтобы была пауза? Никак, да? Угу. Я нет, еще не успел заменять ворку. Она вообще там валяется в этом в другой комнате. Так сейчас уходить как-то. Вам нужно показывать ее или нет? Или вам без разницы? Или вам сейчас просто разыграть и все, и не заморачиваться с этой воркой, не исти ее? Я так, позываю, здоровье, семья. Все нормально. Пару раз прилетала, вот Вчера полетала, Сахет, короче. Там, где я жил раньше, где-то рядом. И, и сегодня, по-моему, утром. И еще не на днях. Короче, не знаю, сейчас что-то зачистили с этими полетами. Это капец, конечно. Люди как бы сбивают, но они падают. Не успевают. Ну, что ж поделаешь. Такая ситуация. Хреново, конечно. А так все нормально. Дом, работа, работа, дом. Привет, привет. Так, сколько нас уже? 28 человек. Короче, всех, кто заполнял анкету на моем сайте, я все на все. Ну, с, там, на почту приходила сразу в телефоне, допустим, то дошел, обновил почту электронную, увидел, что то, -то добавился. Я всех, кто там, допустим, дублировался там или случайно там одинаковые номера или почта непонятная короче там цифры буквы буквы цифры так я отсеивал а все нормальные которые нормальная реальная почта там ну адекватная там немного там в районе 85 человек всего лишь участвует так что шансы большой а в следующий раз короче у меня придет аккумулятор на 24 вольта и у меня есть как вам такая идея смотрите мне приходит аккумулятор у меня есть инвертор на на 12 и на 24 вольта там короче этот аккумулятор мне выслали на обзор и мне дают, я регистрируюсь на этом сайте, мне дают ссылку, короче, на которой мне платят 5% за каждый приведенный клиент. Допустим, вы купили аккумулятор, мне 5% капнуло. Еще кто-то купил капнуло. И вот я хочу, знаете, как сделать? Взять этот, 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 инвертор, он рассчитан на 24 вольта и на 12, то есть автоматически. То есть какой бы вы аккумулятор не заказали на этом сайте, с помощью там, моей ссылки реферальной, в любом случае, вы в каком-то приносите плюсы. Если, допустим, вам нужен аккумулятор, и там адекватная цена у них, кстати, и доставка быстрая 10 дней. То есть, если у нас, вратарь, этот аккумулятор стоит в районе 17-20 тысяч, у них там он стоит там, 15 тысяч, грубо говоря. Ну, это грубо говоря. смотря, смотря какого. У меня, допустим, придет на 24 вольта 100 ампер. И, я думаю, было прикольно, допустим, вы заказали аккумулятор и сразу автоматически участвуете в розыгрыше этого инвертора. То есть, если вам аккумулятор реально нужен, вы покупаете аккумулятор, зарядку к нему, и все, и в любом случае, так бы вы ничего не теряете, если он вам нужен, вы можете выиграть к нему за инвертор. Там инвертор, если на 12 вольт, то он на 1 кВт выдаст, если на 24 вольт, то 2,3 киловатта То есть, там хороший, крутой инвертор. ну это я посмотрю, если действительно там начну заказывать, то я буду. Если нет, то мне это неинтересно, короче, будет вот, вот такой вот. Так, что там привет? О, говори, пожалуйста, чуть громче. А что плохо слышно даже? Раз, два, три. Он ну, вроде бы должен нормально быть слышно. Ну, вообще понятно, о чем я имел в виду? У меня микрофона нету. Раз, смотри. Короче, у меня петличка есть, но она рассчитана на э, лайпинг на смартфон. Она для айфона. А у меня, короче, появился про 15 про телефон айфон. Ну, и у него уже Type-C. И эта петличка, блин, не знаю. И никуда ставить ее, реально. А так было прикольно, я повесил, блин, и все. У мене є така проблема. Треба знайти три фази в і з'єднати. тому що було старе освітлення, і треба і на, і було підключити розетку і лампочку. А воно шарахнуло. Спочатку один раз, потім два рази. Другої згорів стан перний автомат. Так, как то за камеру так. Пока не слава богу. Ноутбук и стрим. Не, не с ноутбука, кстати. А стрим с айфона 15 Не знаю, что такое конченый звук. Не знаю, я поставил на этот, на штатив. Может, микрофон как-то закрыл. Где у них тут микрофон на этих телефонах? Я не знаю, где-то сбоку. Где ну, сейчас нормально ли? Не знаю, все плохо. Слышно. Так, тиховато, но на компе пойдет. Так, на компе пойдет. А, понял. Так, короче, если вам, если вы не против, ставьте плюс. Короче, мне пойдет аккумулятор. Мне в любом случае его надо будет сделать на него обзор бесплатно Мне его мы прислали как бы в подарок. Я купил к нему инвертор на 24 вольта и на 12 автоматически переключается. Ну, черный, может вы видели в интернете такой, э, не помню, буква, на, D, на, на название на D что-то такое. И он рассчитан и на 12, как на 12 вольт, так и на 24. То есть, если, допустим, я этот инвертор разыграю среди вас, ну, среди тех, кто будет покупать эти аккумуляторы в этой фирме по моей реферальной ссылке, то мне интересно, будет, ли вам интересна такая ли, или нет. То так его отдать не очень хорошо. А так по, по реферальной ссылке, допустим, если вы покупаете инвертор, зарядное устройство, к нему там еще можно купить там где железный аккумулятор и участвуйте автоматически в розыгрыше этого инвертора кто-то из вас может выиграть Может если реально вам нужен аккумулятор, то да, это прикольно было, мне кажется что надо для розыгрыша? Нужно для розыгрыша заказать по моей реферальной ссылке. когда мне придет аккумулятор, я сделаю на него обзор. Для... Там фирма, которая мне прислала на обзор аккумулятор. И они мне предлагают такое сотрудничество. По... Я регистрируюсь у них на сайте. Они дают мне реферальную ссылку. Там еще плюс еще 5% скидка, короче, ну, по промокоду, которые я там, допустим, домашний мастер. Вы заказываете по этой реферальной ссылке аккумулятор, там, зарядку. Там, ну, хотите аккумулятор, просто хотите там, на 2.4, хотите на 12. То есть в любом случае, если он вам нужен, вы ничего не теряете. Тем более цена там будет хорошая, приемлемая. Плюс вы можете выиграть этот инвертор. Инвертор, если вы аккумулятор к нему подключаете на 12 вольт, то он отдает 1 киловатт. Если на 2.4 вольта, то он отдает, отдает 2.3 киловатта. То есть инвертор классный. То есть... То есть в любом случае, какой бы вы ни купили аккумулятор, либо на 12, либо на 24, у них только два варианта есть, только ну, емкость больше. В любом случае вы можете стать ну, обладателем этого инвертора на халяву. То есть, если вам интересно, то это сделаем. Ну, это когда придет аккумулятор, мы сначала сделаем на него обзор. Посмотрите, если, допустим, я увижу, что у вас будет интерес заказывать, будете у меня там будут по реферальной ссылке, я буду видеть, я по где заказала, кто заказал. То я буду, мы попробуем. Если нет, то нет. Так. А где ссылка? Ну, так еще нет аккумулятора, ничего не пришел. То я на будущее говорю. Так, по поводу всяких этих розыгрышей, если вам это интересно. Потужно. Так. Угу. Ну так, норм, слышно пойдет. Короче, я сейчас открою ну, этот как там электронный почту, куда мне приходили сообщения на розыгрыш этой отвертки. Сейчас посмотрим, сколько людей участвует в этом розыгрыше. Восемьдесят пять Человек. Как показывать? Вот иду. Это не то. Самые старые. Разделять, а, разделить, поделить по горизонтали. Короче, 85 человек участвует в этом розыгрыше. Как? как? А, ну, сейчас, Опа. сейчас я вам покажу Ссылки уже нету на розовый ресурс прошло короче вот это у меня все заявочки типа ну там на моем сайте так если кто-то заказывает какую-то услугу приходит такая заявка вот вот у меня сейчас пришло 85 85 Блин, что ну, они фокусируются? Вот тут у меня сейчас пришло 85, 85. Короче, 85 э, человек участвует. Всех я сел, которые там левые всякие, непонятные. других стран вообще. Вот, я выбрал чикс. Чикс выбираю, и здесь 85 цифр появляется. Вот, я выбрал на 50 цены. Ну, тут 85. Выбираю, и, 85 вот, выбрал... и давайте мы сейчас в... Так, в рандом зайдем. Рандом на... случайных чисел, да, по-моему? Рандом, рандом случайных Рандомайзер. Да? О, генератор выпадковых чисел. чисел. А От одного до, до а восьмидесяти одного... пяти. Ну что, пробуем? 80... Погнали 80... наших раскид. Нажимаем сгенерувати выпадковое число. Опа, 22. Переходим на почту и считаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, вот это тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать. 17, 19, 20, 21, 22. Открываем. Ну, так, чтобы не видели. Так, закрываем. Так. Ага. Я закрыл, короче, цифры, номер телефона. Но я не умею Это, так как, разыгрывать, как там Андро Прайс или Андро Нюкс. Короче, вот михаил зовут его номер телефона 098 912 зовут и в конце 62 цифры 098 912 0, 12, и в конце 60 вот так вот михаил выиграл эту отвертку участвую в розыгрыше отвертки нужна аккумуляторная отвертка все короче 22 участник выиграл так что, смотришь, Михаил, участник, так, так что, если ты смотришь, Михаил, можешь радоваться. Так, выбираем его с выигрышем. Все, ребята, короче, я ему позвоню и уже с ним решим, как ему отправить. Пойду я праздную день рождения. Всем удачи, всем пока. Спасибо, что вы есть.